ну, те, которые раньше давались обещания, они просто не выполнялись. Вот mm -hmm. на последней встрече 20 числа у ну, человек, который рядом со мной сидящий, присутствовал. Уже дошло до того, там, и слово пацана было, и вспоминали, что там десантник в войсках крутой, mm -hmm. ну, ну, уже это не воспринимать, так. Mm -hmm. вот. Мы решили, он сказал 10-го, значит, будем минимум до 10-го сидеть. Угу. Пойду деньги, тогда будет другой разговор, другой раскладка. Понимаете? Угу. А сейчас мы не верим, нам нечем ехать до коллектива. Мы сегодня связывались с нашими предприятиями. Угу. Народ настроен, говорит, уже сидите до конца, давайте, если надо, сменим. Народ готов нас поддерживать. Как бы. Но не хотелось бы сильно нагнетать. Если слово дал ну, человек, который себя считает нормальным мужиком. Мы будем сидеть до последнего. Приходили вчера, вечером заходим, с вами не проведывал как Вы же понимаете, ну, на чем можно поговорить -то. Поговорили, посмеялись.